Я говорю, все, прилетай в Москву. На самом деле, вот за твоей спиной студия, в которой он жил и писал как раз этот альбом, и я в один момент обалдел, когда я к нему зашел. А студия, выглядит, ты понимаешь, есть будка, есть зона, продакшн-зона. И там, компьютеры стоят нормальные, всякие приставки цифровые, то есть все, что нужно, есть. Я захожу, а его нету. Я думаю, где? Открываю будку, а он в будке сидит на полу с ноутбуком маленьким каким-то, причем деловским, вообще там. Значит, туда воткнута маленькая карта, микрофон, и он делает бит и себя записывает. Я говорю, у тебя же вот все это есть.